Всем привет, дорогие друзья! Итак, мы продолжаем нашу новую серию видео, где я комментирую свои фотографии из России. Вчера я опубликовала вот эту фотографию и спросила вас, что это. Правильный ответ – это маршрутка или маршрутное такси. И сегодня я расскажу вам немного об этом довольно экстремальном виде транспорта. Сразу скажу, что ситуация с маршрутками может отличаться в разных городах России. Я жила в Новосибирске и в Москве, но, как я сказала, ситуация в других городах может быть совершенно другой. Я думаю, что для иностранцев это экстремальный вид транспорта. Почему? Чем маршрутка отличается, например, от автобуса? У автобуса есть конкретный официальный маршрут, есть остановки и есть расписание. И автобус регулярно ездит по стандартному маршруту согласно расписанию. Да? Маршрутка. У маршруток, конечно же, тоже есть маршрут, но конкретного расписания у них нет. Они ездят по настроению водителя, поэтому они обычно ездят гораздо чаще и быстрее, поэтому люди ими активно пользуются. И маршрутка, в отличие от автобуса, не останавливается на каждой остановке. Останавливается только там, где нужно пассажирам. При этом там нет специальных каких-то кнопок, что вы требуете остановку, как в автобусе. Поэтому о том, что вам нужно выйти, вам нужно сказать водителю. Как это происходит? Маршрутка едет, и вы сами должны понять, что скоро будет ваша остановка. И примерно за пару минут до этого вы должны назвать свою остановку. Вы должны сказать: «На Ленина, пожалуйста». Или «Остановите, пожалуйста, на Ленина». На плюс название остановки. В чем проблема? Что здесь экстремального? Проблема в том, что если вы первый раз едете по этому маршруту, вы, конечно, не знаете, где ваша остановка. И так как маршрутка не останавливается, на каждой остановке у вас нет шансов понять, где вы вообще находитесь. Да? Иногда маршрутка едет очень долго без остановок, потому что все люди, например, едут до конечной. Очень сложно понять, где вы, если вы ни разу не были в этом городе, если вы первый раз едете по этому маршруту. Во-вторых, если вы сидите далеко от водителя, например, в конце салона, в маршрутке довольно шумно, плюс водитель часто слушает радио или слушает музыку. И если я, например, просто говорю спокойно, что мне нужно выйти, водитель, скорее всего, меня не услышит и просто проедет мою остановку. Это значит, что если я хочу выйти на моей остановке, мне нужно практически кричать. Я это, если честно, не люблю. Поэтому я всегда радуюсь, если кто-то еще выходит на моей остановке и скажет об этом раньше, чем я. Ну или я всегда стараюсь садиться не в конец салона, если есть такая возможность, чтобы меня было слышно. Еще один экстремальный момент – это оплата. В маршрутке мы обычно платим за проезд, как только входим в салон. Вы даете деньги водителю, получаете сдачу. Но проблема в том, что водитель обычно продолжает ехать, как только вы зашли в салон. То есть вы пытаетесь как-то балансировать, достать кошелек, передать деньги. Водитель не останавливается, продолжает вести маршрутку, берет ваши деньги, дает вам сдачу. И все это происходит на ходу.
У нас даже есть такая шутка, что в процессе эволюции у водителя маршрутки должна вырасти третья рука, которой он будет брать деньги и выдавать сдачу. Но вообще вы, конечно, можете пройти в салон, сесть на свое место и потом передать деньги за проезд. В этом случае мы обычно вот так стучим по плечу другого пассажира и говорим: передайте за проезд, пожалуйста. Передайте за проезд. Важно помнить, что в некоторых маршрутках есть разные тарифы. Например, если вы едете до конечной остановки, то есть до конца, то, например, вы должны заплатить 50 рублей. А если вы едете, скажем, до площади Ленина, и это только половина маршрута, то вам нужно заплатить только 30 рублей. Да, то есть разные тарифы. В этом случае, когда вы передаете за проезд, вам нужно сказать, до какой остановки вы едете. Будьте готовы, что вас могут попросить передать деньги другие пассажиры. Мы передаем деньги друг другу, пока они не будут у водителя. Потом также водитель может передать через пассажиров сдачу. И еще один экстремальный момент. Если вы сидите близко к водителю, вы можете оказаться на месте кассира, назовем это так. Что происходит? Особенно часто это бывает утром, когда очень много пассажиров, и вот у нас только первая остановка и уже полная маршрутка в самом начале. Да, все люди сели на свои места и начали передавать друг другу за проезд. И что получается? Что у человека, который сидит ближе всех к водителю, оказывается в руках большое количество денег от разных пассажиров и большое количество информации. Да, например, это за 1 билет до Ленина, это за 2 билета до конечной, здесь 1 билет без сдачи, а вот здесь 1 билет с 1000 рублей, то есть нужно дать очень много сдачи. Получается, что этот бедный пассажир оказывается кассиром, и он, конечно, может просто передать все эти деньги и всю эту информацию водителю. Но обычно, если честно, этот пассажир на месте кассира оказывается более изобретательным. Он пытается кому-то дать сдачу, уже что-то посчитать, ну и только потом передать водителю уже какое-то меньшее количество информации. Ну, нужно сказать, что это неплохая разминка для мозга, особенно с утра. Но если вы просто хотите спокойно доехать из пункта А в пункт Б, я рекомендую вам не садиться близко к водителю, сесть где-нибудь в середине салона, чтобы, с одной стороны, вам не пришлось кричать о вашей остановке, и с другой стороны, вам не пришлось постоянно передавать за проезд. Ну вот, пожалуй, это все, что я хотела рассказать вам сегодня. Мне очень интересно, если вы уже были в России, вы когда-нибудь ездили на маршрутке? Если да, расскажите о своем опыте в комментариях. А также мне интересно, есть ли у вас в стране какой-нибудь аналогичный вид транспорта, похожий на маршрутку, да, такой не совсем официальный, не совсем регулируемый. Мне очень интересно, как он называется у вас в стране и какие интересные особенности есть у этого вида транспорта. Расскажите мне в комментариях и до встречи на следующем уроке. Пока!